привет! Хочу оставить отзыв о курсе «Духовная психиатрия». Для меня окончание первой ступени школы духовной психологии было настоящим шоком. Те знания, которые я там получила, то применение, которое я проводила с клиентами этих знаний, оно давало потрясающие результаты. Я думаю, вау. И очень ждала курса духовной психиатрии у Натальи Ткаченко. И, конечно, когда я сейчас его завершила, я понимаю, насколько новый масштаб знаний, новая вселенная передо мной открылась. С технической точки зрения это столько информации, так она структурирована, так замечательно потрясающим нашим преподавателям нам подано, что мы действительно, вот я впитывала как губка эту всю информацию, пересматривала, переслушивала. То, что Наталья всегда держала с нами связь практически 24 часа в сутки, это неоценимый ее вклад в мое развитие. Поэтому огромное спасибо Наташе, огромное спасибо Грише за то, что вы дали возможность мне начать мою новую профессию, за то, что дали уверенность в себе благодаря вашим знаниям. Это было незабываемо, восхитительно, восхищаюсь, Наталья, тобой безмерно. Спасибо.